термин реализации 20 блин 4 часа, 27 11

Упаковки сколько годности. Камера фокусируйся. А. Закьяловый. Просрочен. Карточка заморожена. Просрочена. А, прикольно. Вообще уже упаковка расстроилась. Просрочена. Вот ну, Во-первых, вот это не указано. Ну, это просрочено по маркировке. Смотрите, вот это вообще уже просрочено. Термин реализации 24 годы. Ну, Тут много чего. Вот это все просрочено. Вы уже снимаете на видео, да? Да. А на каком основании? На основании Конституции с 2400. Какой Конституции? Вы правоохранительные органы mm -hmm. или что? Нет, я, я просто не надо. Какой... Ну выключите. Ну выключите. Выключите. По... выключите. Это сам... Ребята, мне на вашей мысли уже запрещали. Ребята, ребята, так, а давайте, короче, администраторы тогда. старшего смену. Вызывайте. Вообще-то администратор попросил. Ну ладно, давайте так. Я не просто так снимаю, у вас просрочек. Здравствуйте. Смотрите, у вас это тут просрочено очень много всего. Чего? Ну, вот, смотрите. М -м -м -м. -м -м. Вот это, вот это, вот это. Ну, немножко, по-моему, нормально. Ну, вот это. Лучше сразу тележку взять. Здрасте. Что случилось? Вот администратора позвонил. позвал. Ну, в мясном Так не Да, да ну, посмотрите сами. А вот. Я... Ну, а чего снимаю чуть Что, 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 же? Снимаете, что а все? А чего вы снимаете? Ну, потому что, что могу и потому что у вас просрочка. Нет, вы не можете снимать? <свят> да не, могу снимать. Не, не могу. Смотрите, есть статья Конституции, 34-я, да. статья Конституции 50 которая это разрешает. Что разрешает? Съем сбор информации? Да, сбор информации. Да. Ну, это общественное место. Для кого? Да. Для конкурирующей фирмы? Почему для конкурирующей? Ну, смотрите, у нас <свят> есть все предположения, что вы собираете да. информацию для конкурирующих фирмы. Ну, хорошо. Значит, мы... Им запрещаем? Ну, ваше... ну, ну так, сам... ваше право снимать, а наше право запрещать. Вот смотрите, сейчас подсветку. Человек на работе. Подождите. Не, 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 не надо потрогать да. руками. Пошли. Так безопасность, пожалуйста. Пошли, не сам... трогайте меня руками, Пошли, я еще раз говорю. Ну же понимаете, что с милиция приедет, да? Ну конечно. Если вы журналист и ведете журналистское расследование, покажите нам документы. Я не журналист, а гражданин Украины. Хорошо. Покажи паспорт. что вам еще показать? Ну как гражданин... ну, ну, да. ты гражданин, ну да. пожалуйста, Представьтесь, кстати. Да нет, Я а с вами я никуда не пойду. Пошлите с нами. Никуда я с вами не пойду. Пошлите с нами. Руки уберите. Руки уберите еще раз! Говорю. Не кричите на меня! Я на вас не кричу! Руки, руки от меня уберите! Иван Макалугаевич! Руки, я говорю! Я говорю, руки убрали! Да с нами! Руки от меня убрали! Спаситесь с нами! Я, я вызываю милицию! Да, да вызывай уже! Я... Ну вы все, добро, не, я... не мешайте мне! Вы... якийсь непонятний положенний інтерес до нашого об'єкту. Згідно ось ось цієї брошурки, якщо у ваші породи зору потрапили особи, які проявляють незрозумілий підвищений інтерес до об'єктів, в забезпечення міста, та йор інфраструктури, дзвоніть безпеку, затримати людину до допомоги. Для, для чого ви знімаєте і робите цю запись? Тому що мені це розрішать. Я об'ясню. Я знайшов журналист... в магазині просрочку, викликав адміністратора. No. Ось вот ці люди підійшли, no. мене скрутили. Ми не люди, а ми служба безпеки no, цього громади. Ну ви тільки що говорили, що вони повинні знову лицо, зараз мене побігли. Ні, я парк не повинні знову. Вони повинні знову а ми ні. Понимаєте? Ну в будь-якому випадку, я буду писати на вас заявлення. Друге. Но... друге. Mm -hmm. uh, якщо ви не являєтесь журналістом, mm -hmm. які діяльності мене не шкоджали, Якщо ви не являєтесь працівником нашого магазину, то для якої, цілі? для якої цілі ви робите цю запису? Ви напали Сенсор? на мене і ограничен мою свободу. Напали? В да. чому проявився напад? Дивіться, Ми вам кажемо, не знімайте, ви знімаєте. Ми вам кажемо пройти, ви не хочете. Расскажите, как Вы мне расскажите лучше конкретную ситуацию, что случилось. Я не понимаю. Мы тоже не мы... понимаем. Смотрите, я зашел в магазин, пошел Смотрите, посмотреть. Это камера, я я хочу, чтобы вы меня сняли. Вы милиционер? Да, я сотрудник полиции. Со ну, сотрудник полиции. Полиция является классной. Имею... Полиция является классной. Я вас прошу не снимать. Не на Можно ваше удостоверение? Конечно. зашел в супермаркет пошел в зал нашел просрочку в мясном отделе вызвал администратора вместо администратора подошли вот эти люди скрутили меня и начали потаскивать себе в кабинет руки вам да? Ну, тут камеры есть в принципе если можно посмотреть здесь они дадут конечно ничего да, не скажете на это

Уточните личность, на кого-то писал. Ну, конечно, просто вот так ну. Вы попросили вызвать администратора, вас подошли и скрутили все. Да? да? Серьезно? Заставили, сказали, что если я не удалю видео, сейчас меня и забьют. Блин, выключит?

так у нас нет удостоверения, я вам объясняю. Закон Украины об оправданной деятельности. Вот, вот мой бейджик. А я вот усталый ремень, а есть? Удостоверение гражданина Украины, он только что показал, паспорт назвать. У нас нет удостоверения. Нет, то есть вы нарушаете закон Украины об охране? Ну не знаю, зададите нашему руководству. Хорошо. Вы начальник охраны? Нет, я старший смена. Старший смена. Хорошо, когда будет начать? Завтра. В 9 часов. А кто этот дедушка? Дедушка? Ну да. Бывший полковник милиции.

просрочку убрали конечно покажу как вообще пошли там да Морозилка. Часто. ну да ты что, тащили меня аж отсюда прикинь <сосы> <сосы> пидоры переклеили ценники еба вот это дают ум... прикинь тупо типа, взяли ценники переклеили а? ценники тупо типа, взяли и переклеили все администратора звать, там вообще годности нет где просрочено по маркировке реально на всех переклеили Начинаю все равно назвать администратор. Поплодок. по маркировке. Извините. просрочено Просроченный товар. Раз. Ну пойдемте просто посмотрим.

дата, когда запаковано. 28, 11, 15. До какого да. они годны? Так это заморозка. Три месяца без очереди. Где, mm -hmm. ну, а где тогда, это указано? пожалуйста, покажите сертификат на этот укажу. товар. стандарт. Да, Знаете, есть такая? Конечно. Да. На каждом Нет, должно на быть на каждом указано. по ну, если вы вот такие компетенции платить. по закону, то я думаю, что это наш стандарт. Вы тоже должны открывать и читать, что это называется просрочно по маркировке. Есть минимум, Есть законы. Есть законы. Я не сомневаюсь, что как? они свежие. Я просто хотел бы, чтобы на них был указан вы, кстати, можете, знаете, что вы можете вот там на книжечке, не пронумерована. Смотрите, это не надо передавать руководство, это надо сейчас снять. Да. Ну, вы администратор? Да, но я не разрешаю. Да, ну тут все просрочено по маркировке. Вот эти, там внизу есть. Тоже переклеили. Капец. Ну как так можно? Ну было уже месяц назад просрочено. То же самое. В принципе, мы можем сейчас взять это все купить. Сразу им вернуть. Денег хватит. Что-то не Я думаю, они нам не вернут. Но они не могут не вернуть. Ну, ты же видишь, как они действуют. Как скоро возможно устранение этих эффектов? будет начальство, мы предоставим. То есть, это, ваше предложение по поводу этого. И если я вечером подойдут, то, скорее да. всего, уже будут цены и, и соответственно. И соответственно, да, там будут предпринятые меры нашего начальства, то есть, соответственно, они будут. Хорошо, спасибо. спасибо. Тогда уже все время до завтра идут, чтобы они ценят Как быть с просрочкой, которую они перемаркировали? Ну реально, когда я снимал, она была на месяц просрочена. Они вот, просто взяли сегодняшним числом, все перебили. Ну, ну, Придется все товары, это, ценники полностью все переделать. Да. Тогда завтра нужно будет приходить, посмотреть. Завтра, возможно, будет начальник охраны.